Всем доброго времени суток. Вот, значит, кладу камин уже. Вот так он выглядит. Это 18 ряд. Последний ряд показывал 14. 18, 17, 16, 15, 14 ряд. Это была перемычка. Значит, тут формироваться начинает зуб. Его отсюда не видать. Вот он. Зуб камина заканчивает формирование на 14 ряду. Там дальше полочка у нас. Вот сейчас покажу. Ну, вот так вот уже залазить туда проблематично. И начинается ему встречный скос. То есть вот покажу вот так. Вон он, встречный скос. Топочная камера на 15 ряду заканчивает. Нет, на 15-м. На 17 ряду заканчивает формироваться из огнеупорного кирпича и начинается дальше обычным керамическим кирпичом. Ну, все, собственно говоря, с огнеупорным кирпичом в прошлом видео рассказывал, чем его пилят. Это диск обычный абразивный по металлу, прекрасно пилит шамотный кирпич. Ну а керамический кирпич запиливается диском алмазным. Вот здесь вот, значит, у нас уже полочка, да, внутри это зуб закончился, вот он. Зуб закончился, полочка такая, кирпичи вот эти. В проекте указано, что кирпич должен быть 12 сантиметров от вершины. Так вот, посидел, поразбирался, 12 сантиметров от основания до вершины, до угла, вот это место 12 сантиметров. То есть где-то даже кто-то в видео там смотрел, кладку делают и берут расстояние 12 сантиметров вот здесь. То есть это половинка кирпича и пилится на угол. Это мало. То есть, ну, не знаю для чего, да, не разбирался, но все-таки правильно делать вот так. То есть 12 сантиметров вот здесь у нас четко. На 18 ряду, на 16 ряду начинает формироваться каминная полка снаружи. То есть с каждым рядом мы выдвигаемся здесь на 2 сантиметра, на 3 сантиметра, на 3 сантиметра. Закончила формироваться каминная полка. То есть здесь пойдет сужение уже до, можно сказать, размера, ну, ближе к размеру дымохода. Здесь вот отступ от угла и до сюда 76 сантиметров. Это примерно вот здесь. Встанет вот так кирпичик и пойдет вот так уже кладка. То есть вот это все это каминная полка. Вот. Ну, дальше тоже буду снимать, все показывать. Все. Всем спасибо. Пока.